Всем привет, дорогие друзья! Сегодня будем готовить великолепные мини-синнабоны с клубникой. Такие клубничные синнабончики. Очень красивые, такие ароматные. Вот они у меня сейчас еще теплые стоят. Так хочется их попробовать. Они великолепны. Сейчас такие мини-синнабоны уже очень популярны во всем мире. Например, в Таиланде их можно купить и с клубничным вкусом, и с шоколадным. Конечно, это потрясающе. Вот такие маленькие, очень аккуратные. Посмотрите только на эти булочки. Это вообще какие они нежные, пышные. Сверху сливочная глазурь. И какие они внутри. Пышнейшее тесто и много начинки, которая пропитала все эти булочки. Просто невозможно отказаться. И поэтому порция из 4 штук как раз в самый раз. Сначала приготовим клубничный джем. Здесь у меня 450 граммов клубники. Можно использовать свежую клубнику, либо замороженную. Добавляю 120 граммов тростникового сахара. Можно использовать и обычный белый сахар. И, конечно, в зависимости от того, какая у вас клубника, кислая или сладкая, можно корректировать количество. Если вы хотите добавить в булочки, допустим, свежую клубнику, она даст слишком много сока, и булочки получатся такие слишком влажные. Тесто будет, можно сказать, такое клеклое. Поэтому для клубничных булочек лучше использовать именно клубничный джем. Также я добавлю в джем цедру одного лимона. Она придаст приятную такую свежесть. Снимаю только верхний желтенький слой. Пенку, которая образовывается сверху, я снимаю. Клубника у меня варится примерно 15 минут. Она вот так значительно загустела. Измельчу клубнику погружным блендером. Сейчас проварю этот джем еще примерно минут 5. Чтобы он еще чуть больше загустел. Клубничный джем у меня уже полностью готов. Сейчас его снимаем с плиты и оставляем остывать. И для приготовления теста мне понадобится в теплом молоке разведу дрожжи. Добавляю 1 чайную ложку сахара от общего количества. Всыпаю дрожжи. Хорошо перемешиваю. Таким образом оставлю дрожжи минут на 5-7. В миску вливаю подошедшие дрожжи. Добавляю кефир, яйцо. Яйцо и кефир должны быть комнатной температуры. Всыпаю сахар и соль. Добавляю экстракт ванили. Хорошо перемешиваю. Постепенно просеиваю муку. Перемешаю сначала лопаткой. Теперь лопатку убираю. Дальше тесто буду замешивать руками. Добавляю муку. Вливаю растопленное сливочное масло. Добавляю всю оставшуюся муку. Тесто я собрала в один ком. И теперь вымешу его на столе. Тесто у меня получается такое липковатое. Но я уже сюда не буду добавлять муку. Буду его вымешивать, пока оно не перестанет приставать к рукам и к столу. Конечно, если вам надо, вы можете добавить немного муки. Тесто я вымешивала примерно 7 минут. Посмотрите, какое оно стало. Очень такое упругое, но вместе с тем невероятно нежное и мягкое. Подкатываю его в шар. Беру чистую миску, смазываю ее слегка растительным маслом. Выкладываю сюда тесто. Закрываю пищевой пленкой и отправляю на расстойку в теплое место, примерно на 1 час. Обычно миску я ставлю в микроволновую печь, рядом ставлю стакан с горячей водой. Закрываю дверцу микроволновки, и у меня получается такой теплый шкафчик, где тесто прекрасно подходит.
Сейчас я буду готовить начинку. Покажу, сколько у меня по весу получилось джема. Как видите, он постоял, остыл и даже больше загустел. Начинка для этих булочек у меня получится очень интересная. Я буду использовать не только клубничный джем. Добавляю также сюда 80 граммов мягкого сливочного масла. И также добавляю 5 граммов корицы. Это полная чайная ложка с горкой. Хорошо все перемешиваю. Булочки пропитаются и будут нежными и мягкими. Вот такая интересная начинка у меня получилась. Подготовлю форму для запекания булочек. Это у меня обычный противень, размер 38 на 26 сантиметров и глубина примерно 2,5 сантиметра. Застелила его пергаментной бумагой. Прошел 1 час. Тесто шикарно подошло. Выросло в объеме больше, чем в 2 раза. Достаю его из миски. Разделю на 2 равные части. Так как такой большой кусок теста мне будет сложно раскатать в большой прямоугольный пласт. Каждый кусок теста у меня получился по 515 граммов. Один кусок теста я пока подкатаю и положу обратно в миску, а второй буду раскатывать в пласт. Подпыляю рабочую поверхность мукой, выкладываю тесто, сверху также слегка подпыляю мукой и раскатываю тесто в достаточно длинный прямоугольный пласт. Сейчас вас сориентирую по размерам. Длина пласта у меня получилась примерно 50 сантиметров, ширина 22-23 сантиметра и толщина примерно пару миллиметров. Наношу половину всей начинки. Распределяю лопаткой, немного не доходя до края теста. Аккуратно скручиваю все в достаточно плотный рулет, но не слишком, чтобы потом при выпечке булочки не выпирали в середине. Просто вот так вот аккуратненько подворачиваю рулет. И вот здесь этот край приподнимаю в конце и закрепляю. Каждый такой рулет я буду делить на 20 частей. И каждая булочка по 2,5 сантиметра. Делаю себе вот такие разметки. Разрезать рулет я буду при помощи нитки. Это очень удобно, особенно когда вот такая достаточно жидкая начинка. И, конечно, булочки сразу переношу на противень. Начинка получается, конечно, очень сочная, поэтому действуем очень бережно и аккуратно. В один ряд я буду выкладывать по 5 булочек. Располагаю их так достаточно плотно друг к другу. Повторяю все точно так же со вторым куском теста. Сейчас его точно так же раскатываю. Второй рулет у меня тоже уже готов, и я распределяю булочки. Итак, посмотрите, я разместила все 40 булочек на противне. Получилась вот такая красота, вот такие мини-булочки. Сейчас их оставляем на расстойке. Закрываю все пленкой, вот так легко, и оставляю на расстойке минимум на полчаса. Булочки должны хорошо увеличиться в объеме. У меня прошло полчаса. Посмотрите, как замечательно подошли булочки. Просто великолепно. Конечно, они заполнили всю форму. Хочу вам показать одну такую небольшую хитрость. Так как первые булочки я, конечно, сформировала раньше, вторые чуть позже, мне надо было, чтобы они быстрее подходили. Снизу я подложила теплое полотенце. Я его смочила в горячей воде и просто сверху поставила противень для половины теста, для половины противня. И вторая партия булочек у меня тоже фактически подошла точно так же, как и первая. И сейчас всю эту красоту отправляем в хорошо разогретую до 180 градусов духовку, примерно на 25-30 минут. Конечно, вы смотрите по своей духовке. Противень я ставлю на средний уровень, включен верх и низ духовки. Приготовлю для булочек сливочную глазурь. Здесь у меня 200 граммов жирных сливок 30% и 100 граммов сахарной пудры. Всыпаю сахарную пудру в сливки. Хорошо перемешиваю.
Посмотрите, получается вот такая густая глазурь. Булочки я достала из духовки. Вы только посмотрите, какая красота получилась. Конечно, обязательно проверяем готовность. Еще горячие булочки смазываем сливочной глазурью. Глазурь сразу же будет таять на горячих булочках и впитываться в них. Конечно, от этого они станут еще вкуснее. Сейчас булочкам надо дать время немного остыть, но недолго. Самые вкусные они, когда теплые. И сейчас будем их пробовать. Я сразу буду доставать 4 булочки, потому что они вот такие небольшие. И как раз порция получается из 4 булочек. Я думаю, перед ними никто не сможет устоять. И я сейчас попробую эти просто чудные булочки. Эти синнабоны получаются просто потрясающие. Тесто пышное, очень нежное, пропитано вот этим клубничным сиропом, клубничным джемом. Плюс, конечно, замечательная сливочная глазурь, которая тоже сверху пропитала булочки. Это что-то невероятное. Друзья, я всем желаю приятного аппетита. Обязательно приготовьте эти мини-синнабоны с клубникой. Я уверена, они вам понравятся. Ставьте лайки, пишите ваши комментарии, делитесь этим новым видео с вашими друзьями в социальных сетях. Мне будет очень приятно. И, конечно, подписывайтесь, кто еще не подписан, на мой канал Люда Изикук «Позитивная кухня». Всем пока!